Всем привет, ассаламу алейкум. У меня сегодня овернайт, ночевка вот в этом месте. Тут небольшое озеро, оно полностью замерзшее. Я хочу здесь поставить себе палатку и переночевать здесь. Я нахожусь недалеко от Гамбурга. Это место, где обычно люди гуляют со своими детьми или собаками. Но пока сейчас тихо, там вдалеке есть люди, но в основном людей мало. И через час темнеет, и людей уже практически не будет. Вот здесь я поставлю себе палатку. Где-то вот здесь вот разожгу костер и буду вот так вот любоваться на этот вид. Вот. На данный момент -1, ощущается как -8 из-за ветра. Ветер очень холодный. Но чуть позже ветра не будет, но будет холоднее. Но это как бы нормально, зима. Кстати, вон там вот человек, он рыбачит. Короче, пойду ставить палатку. Кстати, я купил вот такую вот вещь. Это коврик под палатку. Не знаю, как он правильно называется. Чтобы палатка не пачкалась. Так, палатка установлена. Ветер, конечно, чуть-чуть раскачивает палатку, но это не страшно. Сейчас надо будет подготовить дрова для костра. Кстати, я купил такой маленький насос для коврика. Тут еще лампочка есть.
Два в одном. И у меня сегодня новый спальный мешок из Декатлона. У него температура комфорт нулевая, лимит -7, где-то так, не помню сейчас точно. И экстрем где-то -12 было сейчас, не помню точно. В эту погоду буду проверять свой новый спальный мешок. Так, теперь нужно собрать дрова, чтобы разжечь костер. Ветер очень холодный. Будем сейчас резать. Уже почти стемнело, нужно подготовить быстро дрова и разжечь костер. Ветер сильный. Надеюсь, костер зажжется нормально. Костер вроде бы горит. Это моя палатка. Это еще дрова. Вот.
Макароны уже готовы. Сейчас дам чуть остынуть, потом покушаю. У меня еще вот от 5 картошек. Сейчас подожду, пока уголь будет готов. Я уже приготовился ко сну. И залез в спальный мешок. Теперь буду потемочку засыпать. Всем привет. -3, очень холодно. Сейчас почти 9 часов утра. Ночь была немножко холодной. Из-за ветра, скорее всего. Сейчас надо собраться и поехать домой. Так, я собрал свои вещи. Сейчас потихоньку иду к машине домой. Ночью было не так холодно, как сейчас. Сейчас холоднее. Пройду через озеро.